Вот последнее, что я хочу показать. Vous pouvez un peu mettre un peu plus haut. Ça, c'est la dernière question à propos des constructions dans le réel. Voilà, oui. Схема из последнего ну, там, какого-то курса, где Миллер говорит о трех конструкциях, видите, в реальном. Невроз, перверсия и паранойя. Я задала вопрос, где здесь шизофрения. Oui. Voilà. Donc, d'abord, il y a... Non, d'abord, donc il y a le réel. Oui. Il y a le réel du langage, Реальная языка, donc où il n'y a pas de loi, где нет законов. que Joyce a approché avec le murmure de la langue. И вот это реальное без закона как раз то, что к чему приближается Джойс через этот шепот языка. On peut avoir une idée de ce que c'est ce réel de la langue par Joyce ou par d'autres schizophrènes. Изухрендунг. Говорит, что мы можем видеть как бы вот, вот этот шепот языка, да, то есть вот наконец-то становится понятно, зачем нужно это понятие, потому что оно дает идею об реальном языка. Через шизофреников мы можем вообще узнать, что такое это реальное языка. Ну, Ça, c'est le réel. это Et, реально. et puis, il y a des constructions. А дальше есть конструкции. Вот, собственно, эта схема это означает, что реально есть конструкции. Шизофрения, она... Constructions qui sont la névrose, la névrose, la perversion et la paranoïa. Мгм. И schizophrenie dans le réel. Est-ce que Schizophrenie dans le réel. plus Да, если шизофрения, как бы это не конструкция, но que реально. Страны такой шок. la schizophrénie, c'est le même réel pour tout le monde, А наша шизофрения вообще-то для всех это та же самая реальная. mais sans les constructions. Без конструкции вообще. Ну, что такое La шизофрения? névrose, la perversion, la paranoïa sont des constructions qui parfois se lâchent. Меланхолию туда же? Comment? Паранойю? La question à propos de mélancolie. Vous pouvez mettre la mélancolie. Là, en dessous, dans le réel. И меланхолия тоже в реальном. Sauf que, enfin, dans la schizophrénie, on met surtout l'accent sur la dissociation du langage. И мы как раз ставим акцент на диссоциации языка, в языке. La mélancolie, c'est ce que Freud a mis en évidence en parlant donc de l'ombre de l'objet tombe sur le moi. Donc la mélancolie s'approche surtout avec la notion de l'objet. И вот меланхолия здесь немножко, то, на чем ставил акцент Фрейд, то, что тень падает на объекты, на я. И здесь как бы имеет смысл говорить о меланхолии именно с позиции объекта. On pourrait dire que la mélancolie est la maladie humaine la plus réelle, Можно сказать, что меланхолия– это наиболее реальная болезнь человеческая, incurable. которая неизлечима. La schizophrénie, on peut faire comme Joyce. La schizophrénie, on peut faire comme Francis Wolff. Il peut y avoir des escabeaux que Но вот les... как раз может быть такая, как, например, выход такой есть, как у Джойса или Вольфа, через эскапу. Non, ce que je dis n'est pas tout à fait vrai. C'est-à-dire qu'il y a la mélancolie qui n'est pas déclenchée. Но есть меланхолия, например, то, что я сказала, не совсем точно, потому что есть, конечно, меланхолия, которая Il не peut y avoir des écrivains, des cinéastes, des peintres mélancoliques. То есть мы можем, у нас могут быть, например, художники, писатели меланхолические, Parce qu'ils ont trouvé un symptôme, un escabeau. потому что они как раз нашли с собой симптомы. Et puis, si la mélancolie se déclenche, c'est intraitable. Но если mélанхолия все-таки развязывается, она неизлечима. Ben, c'est pour ça que on craint le suicide. Dans la mélancolie, on craint le suicide, que
sans rien dire, le sujet se suicide. Et То есть вот почему и боимся мы суицида и меланхолии, потому что ничего не c'est comme можем. dit Freud, l'ombre de l'objet tombe sur le moi. То есть тень объекта падает на я. Oui, donc la mélancolie aussi, c'est plus du côté du réel. C'est pas du côté des constructions. То есть Oui, меланхолия peut-être qu'il y a une, больше не стороны конструкции. peut-être, donc il y a quand même eu des artistes mélancoliques. Но все-таки есть меланхолические артисты. Peut-être qu'il y a eu un déclenchement chez Freud aussi, parce que, Возможно, даже у Фройда была развязка. mais il a trouvé Finnegan's Wake comme traitement. Но он нашел Финнеганс Вейк, вот как раз как лечение. C'est un mystère, la mélancolie. Si on n'a pas un point de vue psychanalytique, on ne comprend pas la mélancolie. И вот меланхолия – это некая мистерия, потому что если у нас без психоанализа, вообще ее невозможно понять.